Всем, ребята, приветики, с вами я, Арина, и как всегда хорошее настроение. Как вы видите, ребята, на этой башне играет мало человек. Угадайте почему? Потому что я купила випку. Не знаю зачем, но я купила випку для вот этого видео. Вот, но она, к сожалению, на один раз. Вот до этого видео, поэтому не выключайте ролик и досмотрите его до конца. И вы узнаете, прошла ли я вообще этот коридор. Вот, да, ребята, я думаю, что коридор он зайдет. И да, ребята, пожалуйста, не спрашивайте, почему не было так много времени видосиков новых. К сожалению, ребята, я не знала, что мне снимать. Мне просто было нечего снимать, у меня фантазия просто пропала. Я не знала, что снимать, поэтому... Ой, а как здесь-то? Ой, опа. Нужно прыгать вот здесь, вот я так понимаю. Так, ребята, я не заметила, как я уже прыгаю. Ребята, чуть-чуть осталось, вы понимаете. И если, я не знаю, я упаду или нет, хоть бы нет. Я ни разу, ребята, не проходила. Ну, это я так сказала, потому что я реально не проходила. О, серьезно? Вау, ребят. Ну, я не знаю. Давайте, ребята, вы сейчас поставите лайк и подпишитесь на мой канал. И я точно пройду вот этот вот сейчас коридор. Вот, даю вам на этом 5. Раз, 2, 3, 4 и 5. Если вы поставили и подписались на мой YouTube канал, вы большие умнички. Ну а сейчас я посмотрю, пройду ли я или нет. Ух. Так, еще один. Что? В смысле? Как девочка уже прошла? О, это было прям... Уф, очень близко. Ну что, ребята, мы прошли эту башню. О май гад, ребята, вы поставили лайк. И мне, видите, дали, я не знаю, как это батга или нет. Ускоряем. Ну ладно, ребята, я все равно прошла эту башню. И сейчас начнется, ребята, следующий коридор. Ну, то есть не башня, а коридор я прошла. Сейчас начнется следующий коридор. И вот, ребята, у нас следующий коридор появился. Вот, начались следующие левелы. Я сдохла. Ну, короче, вот так вот. Так, но я все равно не сдаюсь, я прохожу. Хочу, ребята, еще раз пройти этот коридор. Я не знаю, удастся мне или нет. Так, вот эти тоненькие палочки. Очень опасно было, я вам так скажу. Так, но я это прошла. Так, я не знаю. Вот это вот, я думаю, тоже очень легко. Девочки меня уже обогнали, как вы видите. Видите, мы здесь втроем, больше никого нету. Девочка умерла. Так, вот здесь, вот я так понимаю, не очень легко. Ну, хотя я не знаю, как сказать-то вам, ребят. Офигеть, девочки упали. И поэтому идти пошла. Девочки, как так? Девочки! Как? Вот тут, я так понимаю, они вот здесь вот где-то умерли. Так, ну я это прошла, смотрите, ребята. Так вот. А эти, ребята, шарики, они опасны, так я смотрю. Они опасны, так как они скользят. О, отлично, шикарно, просто шикарно.
Опять девочка умерла. Так, ребята, я не знаю, пройду ли я или нет. Если вы хотите, чтобы я прошла, быстро тыкните лайк под видосиком и подпишитесь. Тогда я точно еще раз пройду. О, нет, ребята, я не очень люблю вот эти левелы, которые связаны с лазером. О, нет, о май гад. Ух, ладненько. Вон там девочка, получается. Она прям проходит. Так, смотрите как. Смотрите. И я прошла. Вот так вот, видите? Смотрите, ребята. Это очень опасно. Ей добавок не страшно. Офигеть. Ну, то есть не страшно, то есть ей вообще... Нет! Нет, ребят, кто не поставил лайк, кто не поставил, ребята. Это было так близко, вообще близко. О, нет. Ох, ребята, ну, наверное, ребята, на этом все. Хотя, ребята, нет. Сейчас я приостановлю видео, и вы все увидите. Ну, я здесь, ребята, в башне ада. И да, ребята, напишите в комментариях, что лучше, башня ада или коридор ада. Напишите, ребята, в комментариях, вот вы как думаете. Я, например, думаю, что башня ада и коридор of hell, коридор ада, это вообще тоже очень крутые, ой, почему я серая, очень крутые, ребята, паркуры. Вот. В них очень интересно играть. Вот поэтому, ребята, напишите в комментариях, а вы как считаете, что победит, ребята? Башня ада или коридор of hell? Если вы за башню ада, пишите плюсики. Если вы за коридор of hell, то пишите вопросительные. Ой, не вопросительные. Ну да, допустим, вопросительные знаки. И мы посмотрим, кто намного круче. Вот. Но я думаю, что победит, ребята, башня ада. Ну, это я так считаю. Но это, ребята, не точно, что выиграет башня ада. Вот. Коридор of Hell тоже интересный довольно-таки паркур, где можно проходить. Вот так вот. Так, мы проходим. Ну, а на этом, ребят, наверное, видосик заканчивается. Хотя давайте... ну да, заканчивается. О, смотрите, я аж подпрыгнула вот здесь. Ну а на этом видосик заканчивается, поэтому подписывайтесь на мой канал и ставьте лайк. Вот, всех люблю, всем пока, удачи вам, хорошего вам настроения.